Здравствуйте, уважаемые мои слушатели! Меня зовут Наталья Холодова. Я вас приветствую на своем канале. Но сегодня я не буду рассказывать вам теории, сегодня я не буду рассказывать вам практику. Я поделюсь с вами стихотворением. Надеюсь, что оно вам понравится. Называется стихотворение «Мы просто с другом у камина пили чай». Не нужно больше о войне, с улыбкой ты мне прошептал. Давай побудем в тишине, сказал и снова замолчал. А мне хотелось интервью, ведь ты же воевал в Чечне, ты заслужил медаль свою, здоровье отдавал стране. Так много песен о войне. Но ты молчал, пил тихо чай. Послушай лучше тишину, заметил как-то невзначай. Была война, она прошла. Давай о мире говорить, желать любви, тепла, добра, по-настоящему любить. Не любит воин громких слов. Кто воевал, поймет меня, не нужно пафосных стихов. Послушай лучше треск огня. То был обычный мирный день. Прохладно, чай наш остывал. Простынешь, кофточку одень, с улыбкой воин мне сказал. Спасибо за внимание и всего вам доброго.